Всем привет! С вами Александр Фрис, и сегодня я научу вас разжигать костер в лесу. Погнали! И для этого нам понадобится то, что мы будем разжигать, и то, что чем мы будем разжигать. Все это вместе мы соединяем и кладем на место, где будет гореть костер. И вот таким нетяжелым способом мы разводим костер. Если вам понравился данный формат видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Прощайте. И вот таким тяжелым способом мы тушим костер. Если у вас нет воды под рукой, а у вас всегда есть он в желудке,